Я вам покажу барбекю. Как раз вот начало, все спрашивают, как барбекю, как его делать. Ну, это продакт барбекю обманка. Сейчас я зайду вам. Вот смотрите, вот такая комната, ну это ресторанчик, давайте для день рождения назовем, или там, не знаю, ну, наверное, день рождения. То есть люди любят попить, погулять, смотрите, вот такие добротные кресла, вот, смотрите, стол. Ну сейчас у нас здесь стройка, вот у нас, видать, уже даже как заказчика, как хозяина появилось желание сюда сделать камин. Сейчас, может, дальше стану, чтобы его попасть. Вот смотрите, вот такой камин. Ну, будет электрический, обманка, ну, суть одна и та же. Мы сейчас можем показать его, вот, ну, это типа как скульптура получается. Вот так он выглядит в черне. Я потом вам, Коля, я, наверное, убери тачку, не смогу уже, он не попадает в этот самый захват. Вот так он будет выглядеть, вот, ну, уже сейчас получерновая делается, такие вот ветки, смотрите, вот там внутри рамка какая-то сделана, и потом он ставит сюда, он там даже есть вентиляция, да? Смотрю, там труба. Да, дуйку дуть, чтобы... А, дуйка будет сюда, дуть будет, а это с улицы, что ли, он будет брать? Нет, там то тепло по кругу. Он с того дупла будет брать, понимаете, смотрите, видите, с дупла он брать тепло будет, потом туда дуечка будет, и здесь будет такой калорифер, и это будет такой обогрев такой комнаты, это вип-комната. Вот посмотрите, здесь вываренный обыкновенный каркас, вот так он, вот такой формы, ну, внутри какие-то, видно, как пень какой-то он будет, и сверху, смотрите, что-то портал, с чего это будет, вот это что-то такое будет, тоже дерево будет, да? Да. Ну, получается, это дерево, портальчик Там, будет. наверное, будет камни вокруг. А, там камни будут? Вокруг топки. Вот здесь вот вокруг топки будет, вот это как бы в дупле будет это камушки. Ну, я вам покажу, позже фильм готовый, может и покраску даже покажу. Сейчас давайте, я просто покажу конструкцию. Вот. Еще эта сова здесь будет. А что она сделана уже сова? Ну, я был сделал. Она тяжелая? Ну, пока. А ну покажи, видимо, тебе. Все, я увидел, думал, надо раньше. Вот. Я когда-то делал в Одессу. Вот смотрите, у нас вот такая филин будет, вот так вот, видите, вот так приварится, вот такой филин будет. Ну так вот можно, ну, мы потом покажем отдельно, уже приварим. Сейчас видите, такая черновая, ну фактически на 80% барбекю готовый. Я вам сейчас покажу просто больше, как он устроен. Посмотрите, видите, вот если здесь присмотреться, видите, смотрите, вот такой каркас идет. Вот такой сеткой у нас нету хорошей сетки. Вот, смотрите, вот сетка вот такая вот, она немножко жесткая такая. Ну, короче, ее, ну такая сетка, какая есть, такой и вяжем. Вот смотрите, видите, у нас вот эта такая арматура, я смотрю, что она катанка. Ну, даже эта катанка, вот арматура, шестерка. Да, что было под руками. Вот так вывариваются ветки, посмотрите, там веточка, там ветка. То есть вот этой нагрузки достаточно, ну, держать саму себя. Здесь нет ни несущих, ни опорных. Вы видите, внутрянка там. Вот видите, труба, которая берет воздух сюда, и потом, вентилятор где будет? Там? Внизу, да. Внизу будет. Сейчас попытайся сюда, внутрь. Наоборот, теплый воздух сюда толкать будет, через дырку. Он оттуда будет тянуть. Ну, там же ждать. Ну понятно, он будет тянуть. Быстрее. Да, вот смотрите, видите, здесь, не наверное, темно, мы не увидим ничего. Вот так вот. Смотрите, я не знаю, я вижу, как камера. Видите, вот такая сеточка обтянута. И все, обманка. Очень, очень хорошая работа. Чисто она технологичная. И мороки нет, кирпича нету. Раньше мы что делали? С кирпича делали топку и обварили вот таким каркасом. Делали воздушную прослойку, и в результате этого получался камин. А сейчас даже мы не делаем не воздушную прослойку, просто мы делаем с арматурой все, а топку делаем металлическую. Ну, тоже с воздушной прослойкой, и все это быстро и просто. Допустим. Ну, для камина, конечно, там с трубой надо повозиться. Ну, в принципе, труба выдержит тоже.
Ну, можно сделать с кирпича, потом делать оформление. Ну, с кирпича мороки очень много. То есть мы даже сейчас не делаем, то есть мы с кирпича вообще не делаем камин, мы делаем его сварной, уже есть опыт работы с этим бетоном, он выдержит все прекрасно, только надо делать топку, где будет сама температура, делать ее металлическую, типа как мангал. Но это камин обманка, он будет здесь электрический, у него больше, ну как дизайнерский такой подход, что вот интерьерный, ну он и будет выполнять и как отапливать будет, и как, ну, как интерьер будет. Ну вот примерно и все. Я потом в другой раз приеду, покажу его как чистовой. Не знаю, может даже на покраску. Покраску будем делать тоже приедем. Вот, смотрите, вот такая работа. Коля, стань туда, я покажу. Вот недавно вы видели, Коля делал цоколь, и вот как раз он это... дня. Да, а? Это 2 дня. Вот, да, он делал цоколь недавно, 2 дня назад. И теперь вы видите, 2 дня, на эту работу идет 2 дня. Ну, пускай получается 3 дня. Нет, в общем 4. Ну, там 4, покраска. И то это не рабочий день, не 10-часовой, это, ну, как, 2-3 дня. То есть это быстро работа делается. И, ну, так как мы здесь не в командировке, то есть мы не работаем полный рабочий день, а так, чтобы не скучно было. То есть, 2-3 дня и камин готовый. То есть это можно делать быстро и вообще без проблем. Вот у нас идет покраска камина. Блогер не смог приехать. Главный. Пришлось снимать на телефон. Прошлись, прогрунтовали. Светлые места покрасили светло-коричневым цветом, кору темно-коричневым. После светло-коричневого прошлись желтым. И сейчас еще бежевым будем. Вот таким цветом поверх красить. Вот так. Края. Примерно так. Высветляется, где нужно. Я вам расскажу сейчас про один объект. Вы его видели. Вот это такой мини-ресторанчик, где мы обычно и снимаем, получаем работу. Обычно все ресторанчики платежеспособные. И какая у них задача? Это беседки, какие-то качельки, дети, детские площадочки и такие вот комнаты, назовем их жральные комнаты, где люди заходят и жрут нафиг, много жрут. И за это платят большие деньги. То есть здесь вкусно готовят. Ну вот мы здесь, чтобы им уже было хорошо, мы снимаем, делаем им здесь камины, барбекю, оформление. Вот смотрите, видите, стаканчики такие вот, столики такие реальные, аэродромы. Ну здесь, видите, такая простое оформление, вот какой-то качественный, коммерческий подход, здесь ничего там дорогого нету, ну вот чтобы здесь была изюминка и был домовой, вот Коля, вот это вот Коля мастер, вы его часто видите, он, будем говорить, сделал этот камин. Ну вот смотрите, вот так он выглядит, это законченная работа, вот мы специально для вас его заснимаем, и вот так он выглядит. Ну еще, чтобы сюда застолье там поставить, там камины, смотрите, видите, как... сейчас, не знаю, видно или... Не надо, Коля, не видать. Я покажу, смотрите, вот там, видите, дырка, даже там огонь горит. Не знаю, видите вы или нет, смотрите, как он горит. Вот видите, там пылает такая вот лампа страшная, или это огонь там. То есть вот так он работает. Вот теперь посмотрите внимательно, что такое... Я вам покажу камин. По нашим технологиям сделано. Этот камин обманка. Просто обманка. Он с арматуры вываренный, ни кирпича, ничего нет. Это обыкновенное панно. Ну, при большом желании можно его сделать и действующий. Это,
не вопрос. К чему он выглядит? Ну вот он, смотрите, есть, что такое камин? Ну англичане там основоположники этих каминов. То есть есть форма камина, которая принятая, понятная. Если мы что-то сделали по-другому, вы сказали, это не камин. Значит, смотрите, есть у него топка. Здесь она декоративная топка сделана. Видите, внизу такой вот, как бы назовем, ну фундамент назовем. Видите, он сделан с корней. Теперь, смотрите, у камина есть вот такая вот, будем говорить, как бы колонны. Вот смотрите, здесь тоже колонны есть. Смотрите, вот видите, это все классика. Теперь смотрите, поверху камина есть такой портал, или как его назвать, ну, назовем такая балка, на которой держится дымоход. Обычно на нее ставятся каминные часы и там всякая утварь. То есть здесь предназначено, то есть вот такой классический подход, он выдержанный. То есть есть система, хотя он такой лесной, непонятный, ну как лесной, то есть ну, в то же время все равно он имеет определенные задачи, определенные формы, и он все-таки похож на камин. Он, видите, камин здесь угловой. Ну, смотрит он на комнату, тоже там по фэншую или как там, то есть куда он отдает тепло. Смотрите, поверху идет такая труба в виде дымоходов сделанных и такие ветки. Наверху там, видите, веточки, они тоже типа капители или как ее назовем, типа колонны, там или, и, ну тоже есть задачи, есть, они более-менее, то есть придерживается. То есть поэтому есть красиво, некрасиво, или опять есть стиль. Вот у нас такой взгляд на эти камины барбекю. Многие вещи, даже Коля, это я рассказываю, что он сделал, а он может это на интуиции делает, даже не задумайся, потому что у него много каминов и уже есть опыт, и почему-то он так делает. И смотрите, чтобы эта работа работала, ну как бы камин, он сделал такого филина, он немножко его, ну как его, оживил или душу дал, допустим. То есть, ну что такое камин, печи, это домовые, можно домовичка сделать, тот он филина сделал. Но опять все зависит от тех денег, которые стоит этот камин. То есть можно его усилить, можно там и русалки на ветвях, и коты ученые, и домовые, и лешие. Ну вот это такой эконом-класс, простой каминчик. И вот сколько ты его делал? Дня 4? Ну вот, допустим, его за 4 дня сделали. И там получили там небольшие деньги, которые там для Украины очень большие, допустим, и они позволяют себя комфортно чувствовать, ну, какие-то конфеты покупать без керосина и просто участвовать в украинском рынке, ну, чтобы нас не забывали. Ну, примерно вот это, что мы хотели показать про вот этот камин. Вот так комната выглядит, стульчики, то есть день рождения, пикнички, компания нанимает эту комнату, и себя комфортно чувствует, им в рот никто не заглядывает.